Салам алейкум, меня зовут Парвиз. Я являюсь представителем Азербайджана, чистокровным, мои родители оба азербайджанцы. Какая у вас история семьи? Почему переехали в Россию? Ну, на самом деле у нас как-то это сложилось у всех родственников также. Папа отслужил, он был участником военных действий в Афганистане, и после армии, получается, приехал, а его старшая сестра уже здесь жила вместе со своим мужем, и она его сюда перевезла, чтобы он здесь учился, получал образование и нашел себе работу. Как-то устроился и зарабатывал на жизнь, чтобы прокормить семью. А вы бываете в Азербайджане? Ну, не сказать, что часто, но да, этим последним летом крайним я был целый месяц там прожил. В Азербайджане есть такой город Белакан. Он находится практически на границе. Там 30 минут езды от него до границы с Грузией. А через горы, там горная местность такая, через горы можно попасть в Дагестан. Очень нам нравилось ездить в сами горы. Там была горная река такая, вокруг были равнины, вперемешку с какими-то лесами, и это просто завораживало очень сильно. Вот. А вторым местом таким было это, его называют район. Ну, по-нашему, так мы называем район, это центр. Вот. И там всегда всякий движ происходил, и веселье, много людей. Вот. Мгм. А в Баку я знаю, что вы тоже ездили. Может быть, там какое-то место вам запомнилось? В Баку мне, наверное, запомнилась набережная на берегу Каспийского моря, откуда открывается вид, по сути, на все такие главные достопримечательности Азербайджана, ну, на многие из них. Вот, допустим, на те же, там есть 3 здания в такой форме пламени. Азербайджан же называют страной огней, вот. И эти пламени, они, когда уже наступает вечернее время, там создается такая проекция, и они горят. В Азербайджане также есть народная музыка, Мгм. правильно? Есть, может быть, у вас какая-то любимая? Ну, какую-то, если одну выбирать, то, наверное, это песня из старого фильма, тоже азербайджанского, называется «Буолсун бу олмасын». То есть, если переводить, «Пусть это будет, а это не будет». Ну, грубо говоря, такой перевод. Вот такая комедия небольшая, там про историю о том, что один богатый хочет жениться на девушке, но эта девушка любит другого парня, который не совсем богатый, вот, и комедия такая. И вот там есть очень классная песня, когда этот богатый идет к ней, так сказать, свататься, а он поет ей песню, песню любви, так скажем, вот эта песня. Ну, либо вторая, это Айгюн Казимова и Нами Гарачухлу. Песня называется «Багланрам». Там песня о любви, о том, что влюбленные от своей любви просто уже вот задыхаются, но в хорошем смысле, потому что эта любовь им дает много-много сил. Несмотря на то, что я родился здесь, с детства папа, он привозил всякие кассеты, всякие диски. У нас был вот дисковод такой, и я на нем смотрел. У меня было 2 диска, помню, со сборником всяких клипов, всякой музыки, в том числе азербайджанской, во многом. Вот. Я просто включал, я мог вот так перед телевизором, телевизор так смотрел, и просто сидел вот так смотрел, и, ну, и слушал, само собой, клипы всякие, и так поглощал культуру. И до сих пор мне нравится такая этническая музыка, меня прям от нее очень сильно доставляет мне удовольствие. Ну и жанр у нас есть такой наш вот азербайджанский, это мухам. Не знаю, как по-русски объяснить это, вот, ну, если так выражаться, просто вот такая музыка для души, под которой прям очень тепло становится, и можно прям подумать обо всем. Ты, получается, рос всю жизнь в России, но ты знаешь азербайджанский язык. Мгм. Как ты его учил, если его в школе, допустим, тебе не преподавали? Да, в школе его не преподают. В семье мы разговариваем на родном языке с родителями, и с детства мама на этом, по-моему, да, больше настаивала, чтобы обязательно, главное, чтобы я знал родной язык и мог на нем говорить. И так вперемешку получилось. Вот. А русский я уже в садике каким-то образом, до сих пор помню свое первое, воспитательница меня попросила, я пошел первый раз в садик, я прям помню этот момент, и я по-русски до этого не особо, но максимум, что я знал, папа меня тоже так учил, он мне звонил по телефону, а я маленький такой был, и раньше, как же по телевизору мы узнавали, что будет вообще показывать?
А он мне еще и на футбол с детства подсадил. Мы с ним вместе футбол смотрели. И он мне говорил, открой газету, программку, вот, и прочитай, типа, во сколько и что будет. Я ему на русском языке читал названия всякие, кто будет играть, во сколько будет играть. И так я даже учился читать, получается. Вот и в садике первый раз я прям так вот осознанно сказал, типа, здравствуйте, Алена Сергеевна, да, я сказал. Ты растешь и рос в азербайджанской семье. У вас, может быть, есть какие-то семейные традиции, привезенные оттуда? Первое, что мне сейчас вспомнилось в голову, это перед наступлением весны, когда, по-моему, то ли Наурыз Байрам это называется, засеивают такой на тарелке какое-то зерна, точно не помню, ячмень, что ли, то ли что, вот, обвязывают так, ну, сначала сеткой пропитывают водой, вот, и она растет, потом сеткой, такой красной повязкой ее перевязывают, ну, похоже, получается, на траву, в честь весны, вот так вот, такая травинки растут, вот это вот каждый год у нас делается. Какая у вас национальная еда в доме есть? Что вы готовите? Ну, само собой, долму мы очень любим. Долма у нас еще называется, есть такое учпаджи. Учпаджи — это 3 сестры. Типа долма, сделанная, фаршированный, ну, фарш, получается, в помидоре, в перце и в баклажане. 3 сестры, получается, вот. Ну, и классическая долма наша в виноградных листьях. Вот. Мое любимое — это, конечно же, есть кясмахангял. Это, получается, нарезанные, открытые хинкали, получается, такие кусочки, пластинки теста сваренные, укладываются на тарелку, сверху поливается это кефирно-чесночным соусом, также и сверху идет фарш, жареный с луком, все посыпается, и получается просто божественно. Пока что только моя мама это единственное могла это приготовить идеально, потому что я в Азербайджане был и пробовал у всех. И когда, я помню, мама уезжала, мы оставались с папой и сестрой одни, она нам даже заготовки оставила, она все объяснила, как делать, по времени даже все. Мы попробовали, и ничего не получилось. Вот, реально, как она, это никто не умеет делать. Вот. С любовью, главное. С любовью, да. Ну и пахлава, сладости вот всякие такие, конечно же. Мгм. А ты ходишь в азербайджанские какие-то кафе, может быть, в Перми? Есть у нас такие? Такие есть, конечно же, Суфра также. Есть кафе Белокян еще. Созвучно, кстати, одноименное с тем, откуда я. Но я туда не хожу. Не ходишь? Я, в принципе, не такой, не любитель куда-то вот такие места походить. Я как-то больше к домашней еде, что ли, Мгм. приспособлен. А может быть, у тебя вообще есть какое-то любимое кафе, заведение? Можно и с азербайджанской В кухней. Перми просто. Да. Кто знает, раньше было, да и сейчас есть кафе Лорена, около политеха находится. Я его застал, когда он только вот был по размером, вот как вот это вот место, вот, когда он только начиналось. Я думаю, студенты могут знать, что это за место. И, кстати, иностранные тоже студенты любят там посетить это место, потому что это кафе тунисской кухни. Вот. Раньше оно было, а сейчас как-то нет какого-то определенного. У меня как-то с детства, короче, привилось, не знаю, вот мнение такое у себя, что я как-то не сильно хочу переезжать отсюда. И вот до сих пор, вот мне уже почти 20 лет, как-то вот такого желания переехать у меня нету. А все, кто меня окружали, вот постоянно говорили, там, я вот там вырасту, да, перееду в Москву, в другой город, там, Казань, вот. А мне это место притягивало как-то. И вот я, конечно, мало где побывал еще за свою жизнь, но меня в Перми как-то притягивает и природа, и климат, на самом деле, у нас, я считаю, очень удачный, потому что и зимы у нас более-менее, и лето сейчас, особенно последние 5 лет, можете заметить, как оно все теплее и теплее становится. Вот. Ну, на первое место я, наверное, еще, вот, да, климат, вот это все моменты чуть пониже, а на первое, наверное, люди. Люди здесь все-таки добрые. Добрые и, знаете, стремятся как будто к чему-то постоянно. То есть не стоят на месте, вот всегда что-то пытаются делать. Это меня привлекает очень сильно. Ну и отзывчивые еще. У тебя есть какие-то цели, мечты? Что ты хочешь делать в будущем? Хочется, если глобально, какую-то пользу принести. Хочется, вот, чтобы, если меня там вспоминают, говорили, вот, типа, вот он что-то сделал, действительно важное.
для кого-то. Даже если для одного человека, вот для меня это важно будет. А так, ну, хочется с творчеством что-то. Либо съемку, либо с теми же выступлениями. Ну, учитывая, какая у меня сейчас деятельность, чем я вообще, в принципе, занимаюсь. Вот. Расскажите поподробнее, чем вы сейчас занимаетесь. У меня такой широкий круг. Я и в КВН сейчас играю, и в судовесных участвую. Также параллельно я таким видеографом являюсь. Вот. Но больше вот по монтажу. Вот. Ну, плюс еще к этому спорт у меня добавляется. Ну, и я успеваю как-то при этом всем учиться. Вот. Но меня больше всего, наверное, привлекает вот сцена. Хочется что-то творить, что-то создавать. Вот в эту степень. Как ты думаешь, в чем важность сохранения традиций? Я думаю, это, ну, само собой должно быть понятно, потому что это часть тебя, часть твоей истории, часть истории твоего народа. Учитывая, допустим, вот как я, да, мы живем не там, здесь, и еще вдвойне нам обязательно сохранять это все, не терять. Держаться, кстати, друг за друга, потому что здесь нас меньше, и каждый должен помогать друг другу и напоминать, что такие, как он, тоже есть. Вот. А ты своих детей тоже будешь, получается, прививать к азербайджанской культуре, развивать язык? Само собой, чтобы сохранить традиции, чтобы они вот знали язык, культуру нашу и интересовались ей. Для меня это очень важно. Ну и плюс, по себе это я могу сказать, это как человеку тоже очень полезно, потому что вот я с детства, у меня и азербайджанская культура в голове, менталитет, вот все вот это вот сознание. И параллельно еще и вот, так скажем, русский менталитет у меня вот сформировался какой-то, тоже вот мировоззрение какое-то. И вот оно вот так вот в симбиозе живет в каком-то и позволяет мне смотреть не однобоко. То есть я могу и вот как азербайджанец посмотреть на это, и как условно русский посмотреть на этот стул условно. Вот. Но это так вот примитивно, если приводить пример, в том же творчестве, в той же работе, в общении с людьми. Это очень сильно... мозг просто у тебя вот лучше соображает, лучше работает, мне кажется. Расскажи, с какими трудностями ты сталкиваешься. То есть, хоть ты и живешь в России всю свою жизнь и знаешь язык, может быть, есть какие-то трудности, с которыми ты сталкиваешься? Ну, с первого класса меня просто не принимали, просто потому что я не русский, и все. Тоже вот проблема того, что тебя могут не принять, потому что ты не такой вот, и все. И сейчас, наверное, уже на втором курсе ты универа такое редко очень сильно встретишь, когда вот так вот на тебя смотрят и говорят, ну, лучше обойти стороной. А так он в школьные времена, само собой, я через все это прожил, этот буллинг. Ну, просто когда с тобой не общаются, просто потому что ты не русский. Вот. Самое обидное было, что я русский язык писал на пятерке, ну, знал их даже лучше носителей, и историю я еще и сдавал же. То есть вот эти моменты, их культуры я даже могу лучше знать, те, кто вот, по сути, должны лучше меня это знать. Вот. Но при этом все равно меня из-за этого клеймили, так скажем. Вот. А какой можешь ты дать совет людям, которые попали в такую же ситуацию, как и ты? Как с этим справиться? Я справлялся тем, что пытался найти новую дверь какую-то, вот выйти в нее и вот куда-то в новое место уйти. И, может быть, там меня примут. Ну, наверное, можно так считать, да. Я ушел в футбол, я играл с ребятами, и вот так вот мне как-то удалось вот, вырваться из этого вот поля, где меня не принимали, и через футбол найти друзей, которым на это было плевать, им, типа, ничего для них, никакой разницы это не имеет важности. Вот я посоветую, наверное, не думать, что весь мир такой, и все такие, что просто вот вам сейчас попались плохие люди, которые, такие они, с ними уже ничего не сделать. Вот, а просто стоит над собой работать дальше. Самое главное же, да, над собой работать просто дальше, и все. А потом к тебе притянется вот это хорошее. Моя любимая азербайджанская фраза, их очень-очень много о любви, о семье, о правде. Ну, наверное, я запомню навсегда фразу, которую я слышу каждый день, когда прихожу домой.
Ананың жанысы, атаның жанысы. Мать, когда меня встречает, она такая эмоциональная у меня, она встречает меня. Такая, ура, ты пришел, там, типа, мамин радость, как так вот можно перевести? А вот она говорит, ананың жанысы, вот так вот на всю квартиру, а папа сидит на кухне, но он, как я, вот выкупает, и смешно с этого становится, и он такой сразу, атаның жанысы, ну, типа, папина тоже радость, вот. Вот. И в Азербайджане, когда я был, меня все назвали харизматик оглан, типа харизматичный парень. Но это у них смешно, типа, так называть людей. Сақ саламат, Аллаға аманат, hər şey yaxşı olsun. Давай.